теперь мы приближаемся к хутору Катхульт, где живет Эмиль. А кто там стоит у калитки? Ну, конечно же, Альфред. Сегодня воскресенье, и в Катхульте гости. Вот они уже подъезжают к дому, смотрите, и флаг уже поднят. Ну да, это мы так думали. Это же Эмиль поднял сестренку Иду наверх на флагшток. Вот и попал Эмиль опять в столярную мастерскую, как и всегда, когда он на шале. Gode Gud, vad har Emil tagit vägen? Rönskuppen har nog tagit han. Tiden tycker jag. Но смотрите, Эмиль вовсе не в столярке. Он давно оттуда перебрался в кладовку с продуктами. Вот он там развалился на полке и спит. А что это вокруг него? Не колбасная ли это кожура? Другую проделку Эмиль учинил на второй день Рождества. Он пригласил в гости в Катхульт всех старых голодных людей из приюта для бедняков, чтобы они хоть один раз наелись досыта. Да, у Эмиля и вправду доброе сердце. Вы заметили, что мы летим? И огоньки там внизу. Это должно быть Стокгольм и Васастан. А это дом, где живет малыш. Вот он сидит там у окна и ждет Карлсона, как всегда. Вы помните, что Карлсон – это умный, красивый, в меру упитанный мужчина в самом расцвете сил. И он прилетает, когда ему вздумается. Он живет в маленьком домике на крыше. Ну-ка посмотрим, как он там устроился. Ой-ой-ой, какой ужасный беспорядок. Штучки-дрючки. Поехали-ка поскорее отсюда. Ой, что с нами случилось? Мы стали совсем крошечные. Такие же крошечные, как крошка Нильс Карлсон. Он был совсем маленький, не больше, чем мальчик с пальчик, и жил под полом, под кроваткой Бертеля. Там он снимал квартиру у одной противной крысы. Бертель тоже хотел стать таким же крошечным, как Нильс, чтобы играть с ним. Вы только представьте себе, как это замечательно – стать таким малюсеньким, что можно купаться в блюдечке из-под варенья. Ой, какая гроза! Мы в темном лесу. Все ясно, мы в лесу Маттиса, там, где прячутся разбойники. Вот они там вдалеке. Смотрите, здесь за камнями живут коварные серые гномы. А там лохматые тюхи прямо под корнями деревьев. А это кто? Это Роня и Бирк. Они живут теперь в медвежьей пещере.
чтобы их все оставили в покое, и чтобы не участвовать больше в ссорах между бандой Матиса и бандой Борки. Вы слышите, разбойники Матиса стоят около пропасти и просто бесятся от злости, потому что разбойники Борки заняли другую половину замка, по ту сторону. Jag ska häva dig ur Mattisborgen. Får de pilsvängen med en katt? Но в конце концов они все становятся друзьями, а когда наконец наступает весна, Роня может накричаться всласть. Вы слышите ее весенний крик? Ой, а здесь что случилось? Это же пожар! Смотрите, Юнатан взвалил на спину своего больного братика по прозвищу Сухарик и вот-вот выпрыгнет с ним в окно. Юнатана больше нет. Он погиб, когда спасал своего братика, и бедный Сухарик остался один. Но однажды вечером прилетел белоснежный голубь и уселся на подоконнике. Сухарик сразу понял, что это Юнатан. Jag kommer Jonathan, jag kommer. В Мангеяле есть и другая долина, долина шиповника, и там нет ни счастья, ни свободы. Там правит жестокий Тенгил и злая страшная дракониха Катла. А вот и добрый дедушка Матиас. Это у него прятались Юнатан и Сухарик перед тем, как отправиться в страну Тенгила. Смотрите, их путь идет через мост над страшным водопадом Карма. Вот здесь-то братья и увидели в первый раз дракониху Катлу. Это была настоящая дракониха из первобытных времен. Потом был последний бой, и долина шиповника стала опять свободной. Но Катла обожгла Юнатана своим огненным дыханием, и он совсем не мог больше двигаться. Смотрите, вот они сидят там на скале над пропастью. Юнатан рассказывает о другой прекрасной стране, Нангелиме. Вы помните, что сделал Сухарик? Он взвалил своего брата на спину и прыгнул с ним в пропасть, туда,